Всем привет! Хочу поговорить о таком недуге, как храп. У меня появился он давно, лечил его и всякими клипсами, и сосками. Все это полная ерунда. Ничего не помогает. Операцию делать, она дорогостоящая, и в нашем городе это не делают. Делают ее только, я как слышал, в Санкт-Петербурге и в Москве. Но говорят, еще помогает похудеть. То есть похудеть сразу не получается, нужно как-то все же с ним бороться. От этого страдаете вы и ваши близкие. То есть не даете спать ночью и сами не спите хорошо. Я долго думал и пришел к такому выводу. Самое основное это у нас что? Это у нас во время сна западает мягкое небо. И из-за этого у нас доступ воздуха через полость носа не проходит. Я решил одним таким приспособлением. Вот такая вещь. Это трубка от капельницы. Здесь набалдажник небольшой, да чтобы трубка к нам не попала в горло, в пищевод. То есть она фиксируется в носу. Вставляем носоглотку. То есть трубка фиксирует мягкое небо и не дает закрывать поток воздуха. Когда мы засыпаем, поток воздуха у нас все же через нос проходит. Я уже экспериментирую вторую неделю. Верите, нет, но я стал спать лучше. 6 часов сна это для меня стало вообще. Я просто стал высыпаться. И перестали жалобы от близких приходить. Если кто хочет попробовать, можете поэкспериментировать. В первое время есть какой-то дискомфорт. Чувствуется, что в течение 4 ночей привыкаешь. То есть спишь с трубкой с этой спокойно. Сделана она с куска пластика, с капельницы. При использовании ее нужно нагреть под горячей водой, она становится мягкой и хорошо входит в полость носа. Но если честно скажу, да, это помогает. В принципе, и все. Да, забыл сказать, что на конце здесь страховочная веревка. То есть, чтобы на всякий случай трубка не ушла в область пищевода. Экспериментировать еще буду и другие вещи. Хотите, попробуйте. Не хотите, не пробуйте. Это все ваши дела. Но мне лично очень помогло. Все, спасибо.